Намасте, я приветствую вас. Сегодня у нас 4-е занятие по кундалини-йоге. Сегодня мы изучим новый способ дыхания и освоим крию и медитацию под названием «Чихающий Будда». Но прежде чем начать практику, мы удобно усаживаемся, разогреваем наши ладони, растираем и будем открывать пространство, пропевать ади-мантру. Ставим ручки перед собой, плечи, лопатки заводим назад, вниз. Делаем глубокий вдох, выдох и на несколько циклов дыхания погружаемся внутрь своего тела. Обратите внимание, как на вдохе воздух заходит вам внутрь, животик расширяется, раскрывается грудная клетка. С выдохом расслабляется ваше тело. Это приятное и глубокое дыхание. Переведите внимание в область сердечного центра. Ощутите свое биение сердца. Пошлите своему сердцу любовь. Делаем глубокий вдох и выдох и пропеваем мантру Онг Намо Гурудев Намо 3 раза. Делаем вдох, чтобы начать. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Сделайте глубокий вдох. Проверните плечи, лопатки еще дальше назад вниз. Вытянитесь макушкой и задержите дыхание. У кого повышенное давление, выдохните и задержите дыхание. И плавный выдох. Руки укладываем на колени и начинаем движение вперед-назад. Езда на верблюде. Со вдохом мы всегда вытягиваемся вперед. С выдохом округляем спину. Движение должно быть приятное, прокачивание. Чувствуете, как разминаются все ваши мышцы. Округляется спина, тянутся лопатки. Все движение должно быть комфортное и удобное. Прикройте глаза и погрузитесь в эту практику. Добавляем движение назад, в сторону, вперед и в сторону. Софийский круг. Начинайте движение медленно и постепенно. Амплитуду увеличивайте, добавляйте движение вперед, раскрывая больше грудную клетку. Еще несколько циклов делаем и будем менять направление, округляя спинку, в противоположную сторону выполняем. Вдох, выдох, ощущайте, как вам приятно. Перехватываем за щиколотки, движение вперед, назад, уже более активный выдох через нос. На вдохе потянулись вперед, вытянулись макушкой вверх, плавно с выдохом расслабили плечи. И добавляем
Движение по кругу, руки вытягиваем и делаем разминку, очерчивая круг. Мы должны с вами размять свое тело. И в обратном направлении. Амплитуда движения удобная для вас, комфортно. Если хочется, делайте больше круг. Хорошо, с выдохом ручки в замочек, округлили спину, вытянулись наверх, несколько покачиваний из стороны в сторону. С выдохом расслабились, опустили ручки. Если неудобно, некомфортно, ножки можно поменять, местами расслабить. И сейчас с вами мы немножко подышим. Нам нужно очистить наши носовые пути, проходы, чтобы они хорошо дышали. Будем выполнять дыхание Нади Шадхана, попеременное дыхание. Для простоты закройте для начала правой рукой в правую сторону и сделайте 10 раз свободный вдох, выдох через левую ноздрю. Безымянным пальчиком закройте левую ноздрю и сделайте 10 раз выдохи. Вдох. Закрываем правую, дышим. Вдох через левую, закрыли правую, дышим. Вдох. Закрыли правую, через левую дышим. Вдох через левую, закрыли безымянным пальчиком правую, дышим. Вдох через правую, закрыли левую, дышим. Вдох, закрыли левую, дышим через правую. И свободный вдох. Закрыли обе ноздри и сделали плавное вращение головой. Свободно выдохнули. Сделали опять глубокий вдох. Закрыли обе ноздри. Зафиксировали эту позицию. И продолжаем вращение в противоположную сторону. Хорошо. Комфортный выдох. Возьмите бумагу, высморкайте нос. Очень активно. И мы переходим к крия. Крия состоит у нас из 3 частей. 2 части активное дыхание. Первая часть это дыхание чихающее. Вторая часть это дыхание через рот. И третья часть это медленное глубокое дыхание. Специфика чихающего дыхания. Мы будем, округляя рот, его еще называют апчхи. Открывая рот, мы будем делать вдох, как будто мы говорим «а» или впитываем воздух. И закрывая рот, выдох через обе ноздри. Наша задача сейчас сбалансировать дыхание, чтобы дышали и прокачать обе ноздри, правую и левую. Еще раз. Вдох через рот, выдох через нос. Нужно проговаривать. И выдох. Делаем мы на протяжении 3 минут. Я включаю таймер. И старайтесь не зацикливаться на дыхании, чтобы вы не делали это специально. Отпустите мысли. Наша задача просто легкий вдох, делайте выдох.
Если у вас слизистая будет выходить, ничего страшного. Насморк — это не насморк, это обычные сопли, они должны очищаться, выходить. Просто вытирайте носик и продолжайте. Когда мы чихаем, мы перезапускаем работу мозга, отпускаем все ненужные мысли. Делаем вдох, задерживаем дыхание. Свободный выдох. И сразу переходим ко второй части. Ручки ставим параллельно полу. Ладони у нас раскрыты, смотрят вверх. Округляем губы, как будто мы говорим «О», и дышим через рот. Движение легкое, произвольное. Мы должны с вами дышать, активизируя пупочный центр. Ручки раскрыть в стороны. Продолжаем дышать. Глаза можно прикрыть. Внимание сосредоточить на кончик носа.
вдох, задержка дыхания. Приятный, комфортный выдох. Сделайте глубокий вдох, выдох. Закройте глаза. Восстановите дыхание. Глубокий вдох, выдох. Если нужно, попейте водички. Вы сейчас дышали, ваша слизистая оболочка рта может ощущать легкую потребность в воде. И мы дальше выпрямляем наши руки. Правую ладонь направляем в сторону неба. Левую ладонь в сторону земли. Растягиваем ручки в стороны. И будем выполнять глубокий вдох и выдох. Спокойное, глубокое дыхание. Растянули руки. Подбородок слегка вдавливается в шею. Направление взгляда направляете вниз. И чувствуете, что вы балансируете землю и небо. What is that sound of the song in your heart? Listen close. Dance. Продолжаем дышать. Let's throw our songs into the wind and let them echo, echo. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Бывают моменты, когда вы ощущаете, что ваши руки устали, вам тяжело. Расслабьте плечи. Очень часто мы в этой позиции находимся с зажатыми плечами, удерживая мышцы. Расслабьте их. Ваши сухожилия и руки сильные. Делайте глубокий вдох, выдох. Старайтесь успокоить свой мозг, отвлекайте его мысли о том, что вы балансируете. Ваша ладонь чувствует энергию неба. Правая, левая ладонь направляет энергию в землю.
Балансируйте свою правую и левую сторону. Напустите заживление. Наслаждайтесь звуками мантры. И сейчас 15 секунд мы дышим активно через нос, дыхание огня. Выдох. Скрещиваем пальчики, вдох. Вытягиваемся наверх, задерживаем дыхание на 15 секунд. Выдох. Еще раз вдох. Потянитесь наверх. Макушкой тянитесь вверх. Выдох. И третий раз вдох. Макушкой потянитесь вверх. Выдох. Руки в ягу мудры положите на колени. Ровные руки. И расслабьтесь. Сделайте плавный вдох, выдох. Ручки соедините перед собой. Мы будем закрывать пространство мантрой сат, нам, сат. Тянем, нам коротко. 3 раза пропеваем. Делаем глубокий вдох. Сат, нам. Сат, нам. Сат, нам. И поблагодарите себя за осознанность и развитие. Поблагодарите учителей, проводников, наставников, ангелов-хранителей. Поблагодарите Землю, воздух, космос и эфир. И я благодарю вас. Намасте. На этом наше 4-е занятие закончено. Прекрасного дня. До новых встреч.